Доброго времени, ребята. Стук в руле, вас Патриот. Снял у себя, у меня была вот такая конструкция. Шар, втулка в шаре. Стучит очень сильно по всему видимому. Вот так и в самой железке шаре. Или во втулке. Купил вот такую. Силиконовая или какая она. Здесь две вот таких втулочки. Хочу проэкспериментировать. Видел видео. Там подшипник НК-2020. Такого я не нашел. Нашел у нас в магазине подшипник Шкворня Волговский. Тоже роликовый. Игольчатый. Там иголочки помазал. Подходит сюда. Тютя в тютю. Сейчас мы его туда. Получается здесь внутренний диаметр. Где-то 20. Чуть-чуть. Здесь. Так же самое. Смотрите, подшипничек стал тютя в тютю по длине. Вот с этой стороны. Прям в пасеке все прикрыло его. И здесь прям четко. Буду пробовать ставить. Надеюсь, мы эту проблему решили.